Еще до рассвета по стране прокатилась странная, почти физически ощутимая волна. Люди просыпались не от будильников, а от бесконечных уведомлений, коротких, тревожных, обрывающихся на полуслове. Срочно, молния, 15 минут назад. Экран телефона холодил пальцы, когда взгляд цеплялся за одну и ту же фразу, подписан указатель. Никто толком не понимал деталей, но интонация сообщений была такой, будто произошло нечто необратимое. В Ташкенте утро началось не с пробок, а с тишины. Таксисты, обычно шумные и раздраженные, стояли у машин, уткнувшись в экраны. В чайханах телевизоры включили раньше обычного, и посетители замерли с пиалами в руках. Ведущие говорили быстро, лица у них были напряженные, слова осторожные, словно каждое могло стать последним. Формулировки указа звучали сухо, почти без эмоций, но именно это и пугало. За юридическими терминами скрывались судьбы миллионов, работа, деньги, будущее. Кто-то резко выругался, кто-то перекрестился, кто-то нервно рассмеялся, не веря, что все это происходит на самом деле. По спинам действительно пробегали мурашки, не от холода, а от внезапного осознания, привычный мир дал трещину прямо сейчас, в эти самые минуты. Город начал гудеть, как огромный трансформатор под напряжением. Шепот, звонки, споры, слухи, все смешалось в один тревожный шум. Это было только начало, но уже тогда стало ясно, день, который начался так, запомнится надолго. В правительственных зданиях свет горел во всех окнах, хотя часы едва перевалили за раннее утро. Лифты ходили без остановки, охрана нервно переговаривалась по рациям, а в длинных коридорах слышался быстрый, почти бегущий шаг. Кабинеты наполнялись людьми, которых обычно не увидишь вместе в такое время: министры, советники, силовики, экономисты. На столах раскрывали папки, пролистывали распечатки указа, подчеркивали фразы красными ручками, будто от этого текст мог стать мягче. Споры вспыхивали мгновенно. Одни требовали немедленно выйти с жестким заявлением, другие настаивали на паузе и тихих переговорах. Голоса срывались, кулаки ударяли по столу. Вы понимаете, что это значит для регионов, а вы понимаете, что будет, если мы ответим неправильно. В воздухе висело ощущение цейтнота, каждую минуту страна ждала объяснений. Тем временем по закрытым каналам шли срочные звонки. Дипломаты говорили полунамеками, избегая прямых формулировок. Старые договоренности внезапно оказались под вопросом, а новые еще даже не оформились в слова. Кто-то предложил план экстренных мер, кто-то – создать рабочие группы, но ни один вариант не давал уверенности. За окнами город постепенно оживал, но внутри этих стен время будто застыло. Все понимали, решения, принятые сегодня, определят не только ближайшие месяцы, а целое десятилетие. И именно это осознание давило сильнее любого крика, превращая обычное утро в начало исторического дня. На улицах напряжение ощущалось сильнее, чем в кабинетах. Рынки, которые обычно просыпались с громкими криками продавцов, гудели приглушенно, словно кто-то убавил громкость жизни. Люди собирались группами, читали новости вслух, перебивая друг друга. Каждый знал друга знакомого, у которого уже возникли проблемы, и каждый слух обрастал новыми подробностями за считанные минуты. У банкоматов выстраивались очереди, кто-то снимал деньги про запас, кто-то просто проверял, работают ли карты. Лица были напряженные, разговоры резкие. Молодые спорили с пожилыми, обвиняя друг друга в наивности или панике. Но даже самые спокойные ловили себя на том, что все время оглядываются на телефон, боясь пропустить очередную новость. В общественном транспорте стояла странная тишина. Обычно шумные маршрутки ехали молча, только изредка кто-то нервно смеялся или громко комментировал заголовок с экрана. В этих словах чувствовалась не злость, а растерянность. Люди пытались понять, как жить дальше в новых условиях. К вечеру эмоции накрыли волной. Социальные сети вспыхнули гневом, страхом и редкими попытками шутить, чтобы не сорваться. Страна словно смотрела в зеркало и не узнавала себя. Именно в этот момент пришло общее понимание: указ – это не просто новость, а точка, после которой назад уже не вернуться. Поздним вечером экраны снова вспыхнули единым светом. Люди откладывали дела, выключали музыку, усаживались ближе к телевизорам и телефонам. Ожидание было густым, почти осязаемым. Все знали, сейчас прозвучат слова,
которые либо успокоят, либо окончательно взорвут ситуацию. В комнате ведущего стояла выверенная тишина, паузы между фразами казались слишком длинными. Обращение было сдержанным, даже подчеркнуто спокойным. Говорили о стабильности, партнерстве, о том, что панике нет места. Но каждый, кто слушал, ловил себя на мысли, за этими ровными интонациями скрывается серьезный страх. Слова подбирали осторожно, словно шагали по тонкому льду, который мог треснуть от любого неверного движения. После эфира разговоры не стихли, наоборот, стали тише и тревожнее. Люди выходили на балконы, звонили родственникам, долго молчали в трубке, не зная, что сказать. Кто-то пытался строить планы, кто-то откладывал решение до завтра, понимая, что завтра уже будет другим. Ночь опустилась на города тяжелым покрывалом. Улицы казались спокойными, но за закрытыми окнами никто не спал. Это была не тишина облегчения, а тишина перед долгими переменами, момент, когда страна затаила дыхание, осознавая, что прежняя жизнь закончилась именно сегодня.